Кошка просто мяукает? И может ли человек мяукать на кошачьем языке? На самом деле у кошек действительно есть свой язык. Но научиться мяукать по-настоящему человеку невозможно, так как голосовые связки человека и кошки устроены по-разному. Мяуканье кошки означает широкий спектр эмоций и потребностей. Это может быть приветствие, просьба еды или внимания, жалоба на боль или дискомфорт, сигналы о скуке или одиночестве, а также способ привлечения партнера в брачный период. Взрослые кошки мяукают преимущественно для общения с людьми, а не друг с другом, поэтому важно обращать внимание на контекст и другие сигналы, чтобы правильно понять своего питомца.